Ну ладно, понеслась. Attention, hein, parce que lui, c'est... D'accord, t'inquiète pas. Хорошо, что у Федора Васильева есть такие друзья, которые располагаются и за пределами границ Российской Федерации. И это говорит о том, что он все-таки международного уровня человек. Alors, la personne, le musicien qui fête aujourd'hui son anniversaire, c'est bien qu'il a des amis à l'étranger qui viennent lui souhaiter un joyeux anniversaire. Ça veut dire que c'est une star mondiale. Comment s'appelle-t-il? Fedor. Feder, je te souhaite un très très bon anniversaire pour toi. Vraiment que de bonnes choses. Vraiment. С днем рождения. Это был Джонатан Артс, наш гость из Франции, прекрасный гитарист и человек, который очень позитивно улыбается в камеру. T'es un très bon musicien et tu souris très bien à la caméra. Oui, je sais beaucoup sourire, voilà, je souris beaucoup. C'est mon tempérament, je suis joyeux, je suis, voilà. Он счастливый, он радостный, он всегда улыбается. Отлично. Значит, у нас есть 3 вопроса к тебе. Ответишь? Nous avons 3 questions pour toi. Est-ce que tu vas répondre? Bien sûr, le plus franchement possible. Вчера был 1 апреля, в России он называется День дурака. Раз ты сегодня здесь, значит, вчера ты был тоже здесь. Ты как-то отметил этот праздник или нет? Alors hier, il y avait le 1er avril et en Russie on dit que c'est la fête des cons. Alors si aujourd'hui tu es là, ça veut dire que hier tu étais là aussi. Comment tu l'as fêté? Malheureusement pour moi, je suis arrivé aujourd'hui seulement. Hier j'étais en France et j'ai eu la chance de souhaiter à beaucoup de cons un bon 1er avril. Вчера я был во Франции, я прилетел только сегодня, вот, так что мне пришлось поздравлять с 1 апреля всех дураков Франции. Браво. Вопрос второй. Если ты гитарист, то, наверное, ты поделишься с жителями Ютуба своими, так сказать, замечаниями по поводу травматизма. Самые травматичные случаи при игре на гитаре. On a vu que tu es un guitariste, donc est-ce que tu peux partager avec le public de YouTube des conseils, comment, как избежать травм в гитаре, или как? Какие самые распространенные травмы? C'est quoi les accidents les plus populaires quand tu joues la guitare? Les plus populaires, alors ce que je ne souhaite à aucun guitariste, c'est vraiment que la corde pète directement en plein sur scène. Là, c'est pas bon signe du tout. Mais sinon, voilà, essayez vraiment d'être à fond dedans, ne pas avoir... c'est quoi les accidents les plus populaires? Les accidents les plus populaires. La corde qui pète. Говорит, самое страшное, это, конечно, когда рвется струна прямо на сцене, прямо перед публикой. Et ça m'est déjà arrivé, oui. И это, конечно, с ним случалось. Но это не так страшно для гитариста. Ну, я имею в виду, там, не застревали ли пальцы в гитаре, не било ли током от струн. Я имею в виду вот такие какие-нибудь ужасные смешные вещи. Non, des choses plus extrêmes. Est-ce que tu n'as pas eu, par exemple, un doigt coincé dans ta guitare? Ou est-ce que tu n'as pas eu une décharge électrique? Alors, j'aurais aimé te dire oui, mais ça ne m'est jamais encore arrivé. Je touche du bois. Voilà, pour l'instant, non, jamais. Mais je viendrai te voir dès que ça m'arrivera, promis. Говорит, мне даже, говорит, стало забавно, говорит, но со мной, говорит, такого, не, слава богу, никогда не случалось. Но я тебе обещаю, Сергей, что если со мной это случится, я приду к тебе и расскажу. У нас, спасибо, у нас есть фильм такой, называется «Мимино», и там фильм снимался в 80-е годы, когда никто не знал, что такое, в общем-то, ну там 70-е, 80-е годы, когда никто не знал, что такое электрогитара. И говорит, вот, говорит, папа, привези мне электрогитару из Европы. Говорит, а как они будут играть? Там же электричество. Он говорит, нет, они играют в резиновых перчатках. Ой, это для меня прям серьезный вызов. Alors, on a eu un film à l'époque soviétique qui s'appelait Miminou. Et à l'époque, on ne savait pas qu'il y avait des guitares électroacoustiques. Et donc, il y a une scène où le père parle à son fils et lui dit, le fils lui dit, mais papa, comment il joue en fait pour éviter une décharge électrique? Et le père lui répond, ben, il joue en fait en gants. Теперь вопрос. Maintenant, une question. Вопрос такой, есть ли во Франции какие-нибудь такие смешные высказывания о гитаре или об электрогитаре, ну что-то такое исключительно французское, что было бы интересно узнать нашим зрителям? Est-ce qu'il y a des blagues ou des histoires vraiment françaises qui existent sur la guitare? On va dire que la France, c'est pas vraiment un pays de grands guitaristes comme les États-Unis ou comme il peut exister en Russie. C'est vrai qu'en France, on a quand même pas mal de vrais chanteurs, de choses comme ça, avec des chanteurs à voix.
Puisque je suis guitariste actuellement, c'est vrai. Mais non, on n'a pas encore d'histoire. Mais je te promets que dès qu'on a une histoire à te raconter en France, on vient t'en parler tout de suite, sur ce plateau même. Oui, messieurs, dames. Дело в том, что Франция на самом деле это не страна гитары. Скорее, во Франции там нет таких гитаристов, как в Америке или даже как в России. Скорее, Франция это страна шансонье и певцов. И я больше певец, нежели гитарист. Поэтому я таких историй как бы не знаю. Но если я такую историю услышу, опять же, я к тебе обязательно приду и тебе ее расскажу перед камерой. Ага, спасибо. Это мне напоминает один ночной звонок. Мне позвонил друг и сказал: Серега, мне срочно нужно 10 тысяч евро. У тебя есть такие деньги? Я говорю: нет, но если мне кто-нибудь позвонит и предложит 10 тысяч евро ночью, я тебе обязательно перезвоню. Ça me fait penser à une histoire. J'ai un ami qui m'appelle dans la nuit. Il me dit Serge, est-ce que tu as 10 000 euros à me prêter? En fait, est-ce que tu as 10 000 euros? Et moi, je lui dis non, mais si jamais il y a quelqu'un qui me donne 10 000 euros, je vais t'appeler tout de suite. Ну и, наконец, интересный такой самый, ну, скажем, даже не вопрос, а наставление. И тебе есть что сказать будущему поколению, которое придет на смену уже тебе, потом в будущем, да? Как нужно себя вести на сцене, чтобы они не повторяли твоих ошибок, или те ошибки, которые ты видишь сейчас, ну, это как-то надо скомпоновать, бросаются тебе в глаза, ты знаешь, что это неправильно они делают. Ну, как-то вот так вот, если... Bon, là, c'est la question la plus importante. Qu'est-ce que tu as à dire à la nouvelle génération qui va venir après toi pour qu'ils évitent les erreurs que toi tu as fait, que tu connais peut-être, donc des erreurs à éviter, des conseils à leur donner pour le futur? Oui, alors, les jeunes groupes qui viennent sur scène, qui se présentent pour la première fois sur scène, il faut faire abstraction du public, tout en sachant qu'il est là, bien sûr. Il faut jouer, se faire plaisir avant tout, et quand on se fait plaisir, le public le ressent. Vraiment, quand on se fait plaisir, vraiment, le public se fait plaisir, et c'est que du kiff, c'est que du bonheur. Voilà. Говорит, самое главное, это, говорит, попробовать найти равновесие, не чувствовать, что публика есть, при этом ощущать ее и просто получать удовольствие на сцене. Потому что это самое главное. Если музыканту это удается сделать, если молодым группам это удастся сделать, то есть понимать, что публика есть, но при этом не зацикливаться на ней и получать кайф, то тогда это просто все будет очень здорово. Блестяще. Это то, чем страдают в основном наши известные артисты. Они пытаются подтянуться под публику и пытаются как бы в угоду ей что-то сделать. А мне кажется, все-таки, как ты сказал очень правильно, что нужно делать что-то, и пусть публика подтягивается под тебя, потому что творческий человек, на то он и творческий, что он несет что-то свыше того, что есть сейчас. Moi, je trouve que tu as dit quelque chose de très intelligent parce que c'est ce qui manque aux grands. En fait, il y a plein de groupes, des gens qui sont connus, qui pensent en fait qu'il faut vraiment faire plaisir au public et que faire plaisir au public. Mais en fait, c'est le public qui doit s'adapter aux musiciens. Il faut trouver l'équilibre. Exactement. Tout à fait vrai. Спасибо. Спасибо. Еще, ну да, не вопрос, а можете что-нибудь спеть для наших жителей нашей страны и жителей Ютуба? Est-ce que tu peux chanter quelque chose online là pour le public? En français? Oui, bien sûr. Bah, pas en russe quand même, non? Ah, alors en français. По-французски? Можно по-французски? On s'était dit rendez-vous dans 10 ans. Même jour, même heure, même pomme. On verra quand on aura 30 ans. Sur les marges de la place de Moscou. О, браво! Спасибо. Спасибо большое. И наконец, самое главное, ради чего мы здесь собрались. Поздравления Федору Васильеву, наверное, в 2 словах. Это мне, да? Нет, это ему перевести. Est-ce que tu peux se faire un souhait, en fait, souhaiter quelque chose à la personne qui fête son anniversaire aujourd'hui, donc à Fedor Vassiliev? Feder, je te souhaite un très très bon anniversaire. Quel âge il a aujourd'hui? Сколько ему лет исполняется? 102. 102. 102 shots pour toi ce soir. Mon gars, tu vas en morfler ce soir, hein. Vraiment. Ah oui. Говорит, тебе придется выпить 102 рюмки сегодня, говорит. Так что держись. Et je vais les compter. Attention à toi, hein. Attention. Hein. Говорит, я буду их считать, так что осторожно. Спасибо, это Джонатан Артс. Merci beaucoup. Спасибо. Merci. Спасибо. Друзья, Bye-bye. все только для вас, только для вас, только для вас. Спасибо. Bye-bye. Спасибо. Блестящий перевод. К тому же он сегодня даже был не очень злой. Il n'a pas été trop méchant aujourd'hui. Mais non, il est gentil. People Star, Russian, Internet Television.